Сегодня 14 февраля 2023 года, и на проекте «Кухонный голландский очаг против зоны барбекю» или пяточного комплекса у нас произошли следующие события. Снята опалубка, поддерживающая железобетонную балку. Балка набрала свою прочность и уверенно держит шатер и дымоход. Шатер, на который была набита сетка армирующая, в черне оштукатурен. Начата выкладываться декоративная плитка карниза. И также сделан декоративный валик вокруг напущенных, там был кирпичный напуск 3 сантиметра, и вокруг него сделан декоративный валик. Благодарю за внимание.